Яркое летнее солнце безжалостно жгло равнины Восточной Европы, заливая выжженную степь золотыми потоками света. Воздух дрожал над землей, будто сама природа дышала тяжело и глубоко. Вдали колыхался мираж, идущие по равнине силуэты зубров казались призрачными, почти нереальными. Среди них, под защитой могучего стада, шагал молодой зубренок по имени Брун. Он только недавно уверенно встал на ноги и теперь с неподдельным интересом исследовал окружающий мир. Зубры двигались не спеша, следуя знакомому маршруту, от одного лесного ручья к другому. Они были осторожны, внимательно прислушивались к каждому звуку, улавливали малейшие вибрации почвы. Главой стада была старая мудрая самка по имени Веста. Ее мощные рога и спокойная сила внушали уважение. Мать Бруна, зрелая и заботливая самка по имени Лада, шла рядом со своим детенышем, то и дело касаясь его плеча мордой, успокаивая и направляя. Но любопытство Бруна оказалось сильнее материнской заботы. Пока взрослые были заняты выкапыванием сочных корней и прорыванием мха у оврага, он заметил яркую стрекозу, летящую среди высоких трав, и, не удержавшись, рванул за ней. Сначала он просто чуть отошел, потом увлекся и незаметно оказался все дальше от стада. Он не чувствовал страха. Все вокруг казалось невероятно интересным. Трели жаворонков, стрекотание кузнечиков, вспархивающие стаи перепелов. Зубренок крутил головой, выдирал из земли кочки, швырял их в воздух с глухим стуком, топал копытами, пугая насекомых, и радовался жизни, как только может радоваться дитя, не ведающее опасности. Тем временем в стаде возникло беспокойство. Лада подняла голову, огляделась, громко заревела, призывая сына. Ответа не последовало. Она зарычала снова, теперь громче и тревожнее. Другие взрослые насторожились. Веста приблизилась, прижала уши, вытянула ноздри, улавливая запахи. В воздухе чувствовалась тревога. Тем временем Брун оказался в незнакомой части степи. Трава становилась гуще, тени реже. Звуки вокруг стихли. Даже стрекотание насекомых будто исчезло. Он остановился, поднял голову, прислушался. Его инстинкты, еще слабые, но настоящие, подсказывали. Нужно быть начеку, и тогда он заметил движение. Из травы, словно живые тени, начали появляться волки. Они шли медленно, слаженно, без звука. Это была крупная стая. Не менее 8 взрослых особей, слаженных, уверенных, будто одно живое существо. Их глаза мерцали желтым хищным блеском. Они уже чувствовали легкую добычу. Брун замер. Сердце забилось быстрее, но страх не сковал его. Он вспомнил, как взрослые зубры вставали в оборонительный круг, как громко ревели, пугая хищников. И он попытался сделать то же самое. Он поднял голову, раздув ноздри, расправил плечи, начал топать копытами и издавать грубый, прерывистый звук. Его маленькое тело дрожало, но он стоял. Одна из волчиц приблизилась, пригнувшись к земле. Она метнулась вперед, но в этот момент Брун резко ударил копытом, подняв облако пыли, и громко зарычал. Волчица остановилась. Обычно молодняк не сопротивлялся, но этот детеныш вел себя иначе. Зубры — существа с глубокой памятью и прочными социальными связями. И в этот момент Лада уже мчалась сквозь степь. Она звала, ее голос перекрывал ветер. Тревога охватывала ее целиком, каждый шаг отдавался в земле, как удар барабана. За ней двигалось стадо, молчаливое, напряженное. Они чувствовали опасность. Тем временем волки начали сближаться. Один из молодых самцов рванул вперед и когтями полоснул по боку Бруна. Зубренок взвизгнул. Пронзительно, отчаянно. Он отступил на шаг, но тут же встал и попытался ударить хищника лбом. Волк отпрянул.
Этот крик услышала Лада. Она узнала его. Нельзя спутать голос собственного детеныша. Ее ответный рев разнесся над степью, грозный и властный. Она неслась, будто сама земля уступала ей дорогу. Через мгновение она ворвалась в круг волков. С рыком, не сбавляя скорости, она бросилась на врагов. Те отпрыгнули, испугавшись ярости матери, но не исчезли. Они кружили, ища слабое место. Брун прижался к ноге матери, дрожа, но стоял. Он уже знал, что значит сражаться. И вдруг послышался новый гул. Земля затряслась сильнее. Из-за холма один за другим появились массивные силуэты. Стадо зубров, старые быки, самки, молодые бычки с матерями двигалось быстро и решительно. Их глаза были полны ярости и силы. Они выстроились полукругом, образовав живой заслон между волками и детенышем. Некоторые топали, поднимая клубы пыли. Веста вышла вперед, ее взгляд был полон угрозы. Она качнулась из стороны в сторону, грозно мотая головой. Волки колебались. Добыча ускользала. Голод толкал их вперед, но разум подсказывал отступить. Они делали ложные выпады, но уже без прежней решимости. И тут раздался звук моторов. Из-за зарослей выехали машины службы охраны заповедника. Люди в выцветшей форме действовали четко, спокойно. Они заглушили двигатели, чтобы не нервировать животных. Один из сотрудников, опытный ветеринар по имени Мартин, связался по рации с базой и медленно вышел из машины. Он уже не раз сталкивался с подобными ситуациями. Знал, как вести себя среди зубров. Стадо уловило запах людей. Знакомый, нейтральный. Веста позволила ему приблизиться к Бруну. Зубренок дрожал, но не отступал. Мартин быстро обработал рану, наложил повязку, сделал укол. Все это время Лада стояла рядом, мягко касаясь сына мордой. Как будто говорила: «Все хорошо, ты в безопасности». Когда джипы уехали, зубры еще долго стояли на месте. Лишь с началом заката, когда небо покраснело, стадо вновь тронулось в путь. Медленно, величественно направляясь к прохладному ручью. Брун, прихрамывая, но с гордо поднятой головой, шел рядом с матерью. В тот день степь стала свидетелем того, как даже самый юный представитель великого рода может проявить храбрость и силу духа. В нем проснулся дух предков, древних, стойких и сильных. А рядом всегда была семья, надежная, сплоченная и готовая защищать до последнего вздоха. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.